Всем привет! Я нахожусь на выставке «Красивые дома», где представлена производственная компания Avis. Высокотехнологичные камины в стиле хай-тек. Я пообщалась с представителями данной фирмы, готова рассказать тоже свои фавориты. Пойдемте? Ну, естественно, сразу бросается в глаза красный камин. Венеция. Внимание на форму. Обзор огня 360 градусов. Честно, я таких каминов еще нигде не видела. Пойдемте дальше. Генуя. Тем, кому не нравятся изящные формы, есть более прямые. Здесь использована роликовая технология для обеспечения бесшумности и плавности хода керамического стекла по направляющей. Наверное, номер один мой фаворит. Здесь используется премиальное керамическое стекло японского производителя. И вы только посмотрите эти гигантские размеры. Легкость и монументальность. Парящая Венеция. Обзор огня на 360 градусов. Действительно, камин парит. Визуал, эстетика, профессионализм исполнения. В общем, я в восторге. Наверное, мой фаворит номер 3. Мурена или Морена? Мурана. Прозрачная Мурана. Какой ваш фаворит? Пишите в комментариях. Уважаемые посетители нашего канала, не забывайте ставить лайк, если ролик вам понравился, и подписывайтесь на наш канал. У нас еще много интересных работ по установке печей и каминов.